Я думаю, наша проблема решится после того, как сделают капитальный ремонт крыши. Хотя вот они пишут там 18-19 год, но пока никто не включает нас. Обещанного 3 года ждут, а с капитальным ремонтом даже 3 года не факт. Команда Одеси під контролем знову відвідала житловий будинок по Деволанівському узвозі 17 та перевірила, наскільки якісно ЖК «Спортофранківський» виконав там поточний ремонт покрівлі. Нагадаємо, вперше ми відвідали цю адресу в серпні минулого року. На той час ситуація у квартирах людей була дуже критична. Від постійних затікань страждали практично усі квартири на верхньому поверсі. У деяких людей через постійні затікання зіпсувався ремонт. Здесь протекает настолько сильно, что я не могу сделать ремонт, пока вот не починят крышу. У меня, допустим, вот там вот грибок вот на этой стенке, стенка все время мокрая, вот на вот этом схлёсе между двух окон. И вот там вот у меня есть розетка, и, допустим, во время сильного дождя стенка может настолько мокнуть, что бывает такое каратит. У період сильних дощів вода проникає і на нижні поверхи. Щоб оцінити справжній масштаб проблеми, ми спустились на другий поверх. Через постійну вологу в одній з кімнат вже частково обвалилась стеля. Я живу на 2-м этаже. Можете себе представить, какой был это напор воды или чего, я не знаю, что оно потекло у меня. Вот я шкаф отодвинула, провалился немножко, здесь дымоход. Вот это дымоход. Провалился дымоход, и я вот эту вот часть сама кирпичами, хорошо, что благо, что у меня кирпичи были, и цемент, вот это я сама заделывала. Піднявшись на горище, відразу стає зрозуміло, чому саме так сильно затоплює квартири одеситів. Практично уся покрівля цього будинку знаходиться у аварійному стані, а в деяких місцях шифер і зовсім відсутній. Видите, вот эта балка, она переломленная была, я сама ходила. Вот эти вот, все вот валяются, тоже переломленные, видите? Вот это и вот это. Они подчинили, вот это бревно привязали, видите? Вот. И там вон оно немножко кончается. Ну и вот здесь вот все заливает туда. Это там наркоман этот живет, а я снизу. І ко мені лилось. Для того, щоб врятувати свою квартиру, Костянтин погодився на пропозицію комунальників та оплатив гроші за квартплату наперед. За цей рахунок вони мали закупити матеріал та провести поточний ремонт. Чтобы починить мою крышу, мне предложили оплатить в счет коммунуслуги 4500 гривен. Я оплатил наперед. После чего был куплен такой вот материал жесть. Обращение мое было с октября, а жесть лежит где-то с января. Вот. Никто ничего не делает. Я вот свою часть делал сам за свои деньги. Можно было сделать как бы через ЖЭК в 2015 году, но сказали за работу $100 и за материал $100. Сейчас они насчитали, получается, 4500, но толком ничего не было сделано, потому что наложили рамнет за 200 гривен. Это 10 метров. І от купили эту жесть, которая там не нужна. Жителі неодноразово писали в ЖК «Спортофранківський» листи з вимогою відремонтувати протікаючий дах, але у відповідь отримували лише відписки. Мою жалобу все ответили мне через месяц. На момент обследования 6.2.15 года кровля, течи кровли выявлено не было. Ну, нормально? Не дивлячись на те, що будинок руйнується з кожним роком все більше, одесити все одно продовжують сплачувати комунальникам за послуги по СДПТ. Если так и дело пойдет дальше, то, в принципе, здесь потолок может обвалить, и я так думаю, что ЖЭК начнет действовать только тогда, когда здесь появятся какие-то летальные случаи. У меня просто возникает логичный вопрос. Если нам приходят в месячные квитанции об оплате коммунальных услуг, тарифы возрастают, при этом качество услуг не повышается, и сегодня можно говорить о том, что мы их вообще, за что мы платим деньги, если нормальные услуги мы не получаем. Тоді ж, разом з мешканцями, ми відвідали начальника другої дільниці ЖК «Спортофранківський». Ваш дом не внесли, он не попал в список, в титульный список, чтобы вы понимали. В электронном варианте нам дали. Внесены в план мероприятий по текущему ремонту на 2-й квартал 2018, то есть ремонт кровли, но не стропильной системы. Завтра на адрес выйдет кровельщик, что там надо как бы временно устранить данную течь. Потому что капитальные виды ремонта мы не делаем, у нас это даже в тарифную составляющую не заложено. На сьогоднішній день комунальники завершили проведення тимчасового поточного ремонту. Однак назвати їх дії професійними мешканці не можуть. После того, как частично сделали крышу, дожди были, был снег, вода сходила, то есть
вода частично, получается, на стенках остается, вот, и, ну, стенки все равно мокрые. А так, получается, что сама крыша, ну, меньше уже течет, но течет. Я думаю, наша проблема решится после того, как сделают капитальный ремонт крыши. Хотя вот они пишут там 18-19 год, но пока никто не включает нас, и мы просим, чтобы нам сделали крышу. Для того, щоб раз і назавжди вирішити проблему одеситів, комунальні служби міста повинні розщедритись та таки провести капітальний ремонт покрівлі, котрий тут не бачили десятиліттями. Очень часто, имея на руках ответ, что ремонт капитальный должны сделать, люди успокаиваются, знаете, и ждут, как у моря, погоды. Вот посмотрите, что произошло сейчас. Год потерян, ничего не произошло. То, что сделали латочный ремонт, ну, понятное дело, сделали, потому что должны были сделать. И если в ближайшее время не начнется капитальный ремонт крыши в этом доме, ну, значит, пойдем в районную администрацию, значит, пойдем к господину Козловскому. Пусть они отвечают, почему такая ситуация вообще возникла.